Как остановить кашель? Причина кашля при бронхиальной обструкции и некоторых других заболеваниях. Обструкция. Создание препятствий, преград на пути дыхания. Обструкция. Причина кашля при бронхиальной обструкции и некоторых других заболеваниях. В большинстве случаев кашель предназначен для удаления избыточной мокроты, которая образуется в бронхах при некоторых заболеваниях. Ну, это мы знаем с детства, все нам говорят, что кашель, там, чихание выводит, что там, да, всякие гадости. Но причина образования избыточной мокроты, посмотрите, как интересно. Глубокое дыхание, создавая дефицит СО2, мы выдохнули все, нарушает дыхательный гомеостаз, то есть баланс газов в легких. Гомеостаз означает постоянство баланса. Допустим, в данном случае дыхательный гомеостаз, значит постоянство газов, углекислый газ и кислород. На всякий случай выучите наизусть, может быть, цифры баланса следующие. Кислорода в легких должно быть 102 мм ртутного столба, углекислого газа 40. Это медицинские нормы. Хотя Бутейко заметил, что немножечко углекислого газа должно быть больше. Не 40, а 46. Итак, глубокое дыхание, создавая дефицит углекислого газа, нарушает дыхательный гомеостаз, что приводит к развитию стабилизирующих реакций. Помните, мы говорили, организм будет бороться за то, что вы понервничали, да, неправильно дышите. В данном случае к образованию избыточной мокроты. Он создает мокроту для того, чтобы было тяжелее дышать, тяжелее терять углекислый газ. То есть помните, если человек, допустим, кашляет, то он не может в это время нервничать, спорить или куда-то бежать. Он останавливается, то есть тело его специально приводит к состоянию неактивности. Нет функциональной активности, да? Нет социальной активности. Он его зажал, все, тот кашляет, тело спасает себя. Избыток мокроты в бронхах является причиной неравномерности вентиляции легких. Ни один врач этого не знает. Откуда пришла мокрота? Ну, может быть аллергия, может быть и в небо смотрят, да? То есть никто не знает. Мы теперь знаем. Избыток мокроты в бронхах является причиной неравномерности вентиляции легких. В таких плохо вентилируемых участках уменьшается дефицит СО2. То есть тело борется за то, чтобы уменьшить дефицит. То есть его углекислого газа стало больше. Что в какой-то мере нормализует дыхательный гомеостаз. Иначе говоря, мокроты создаются компенсаторно для того, чтобы удержать углекислый газ. Друзья мои, этого никто не знает. Вы знаете. В данной ситуации избыток мокроты способствует нормализации гомеостаза по углекислому газу, препятствует развитию других стабилизирующих реакций, среди которых эмфизема легких, пневмосклероз. Таким образом, избыточная мокрота способствует сохранению легких от разрушения. Гениально. Смотрите, пневмосклероз. Вырождается ткань легких, она становится другого состава, уже не проводит через себя газы. Эмфизема. То есть это фиброз, это все связано с тем, что вымирает ткань. Легкая дышала, газы проходили, теперь это мышца. Никто не знает, почему вдруг возникают проблемы с легкими. Пол легкого нет, да, на рентгене смотрим. А все из-за того, что слишком был долгий, продолжительный дефицит углекислого газа. И, как правило, проблемы легких у кого? Кто долго кашляет, да, у него все время бронхи, бронхит. Знаете, что если бронхит вы победили химическим способом, то проблемы будут в легких. Казалось бы, да, мы там лечим, убираем, расширяем, мокроты выбиваем, выплевываем, а получается, что эту компенсацию мы убиваем. То есть мы убили друга, который нас защищал. И тогда получается большее зло. Как говорил Бутейко, астматики – это везунчики. Почему? Потому что у вас легкие в порядке, кровеносная система, сердце, сосуды работают в порядке, у вас всего лишь астма. То есть организм еще зацепился за компенсацию как астма. Относительно не очень страшная вещь, потому что когда органы вырубаются, вот проблема. А так человек просто ему дышать, да, нечем иногда, когда он переволнуется. Запомнили? Поняли? Это важно. Никто этого не знает. Распространяйте эти знания. Что причиной проблемы бронхита, мокрот в бронхах и проблемы с легкими, они связаны с вентиляцией как компенсация, как защита. Потому что без углекислого газа организм не может существовать. Он и начинает органы фигурально класть на алтарь воплощения для того, чтобы этот гомеостаз поддержать. Кладет на алтарь гомеостаза. Почему удаление избыточной мокроты без нормализации функции дыхания может быть опасным? Вскользь я об этом сейчас говорил, давайте еще раз. Отсутствие или недостаточная эффективность обратимых стабилизирующих реакций гомеостаза по углекислому газу, бронхоспазм, гиперсекреция, то есть выделение много мокрот, мокроты и другие
делает площадь легочной поверхности, участвующей в газообмене, избыточной по отношению к потребностям метаболизма. То есть слишком много площадей, слишком много утекает углекислого газа. Это приводит к выключению части легких из процесса дыхания. Зачем нам много терять? Давайте вырубим части легких. Это приводит к выключению части легких из процесса дыхания и постепенной гибели легочной ткани, пропорционально нарастанию дефицита углекислого газа. Короче, чем больше дефицит углекислоты, тем больше будут проблем с легкими. Мы думаем, неизвестно откуда причина проблем с легкими. Наверное, вы курите. Вот это все, что может там врач спросить. И, наверное, экология. Да. Вот все. У них идей других нет. Процент легочной ткани, пораженной пневмосклерозом, должен соответствовать степени нарушения дыхания по таблице Бутейка 4. Обратимся к этой таблице. И дефициту альвеолярного СО2. Видите, пропорция. Чем у нас неправильное дыхание, чем больше дефицит углекислого газа, тем больше поражения идет легких. Но это же революция просто, да? Почему кашель не прекращается длительное время? Для удаления мокроты с помощью кашля бронхи должны быть открыты. Однако сам кашель, увеличивая и без того избыточное дыхание у больного астмой, является причиной отека бронхов и их частичного перекрытия, что препятствует естественному отхождению мокроты. Казалось бы, кашель должен выводить мокроты, а он приводит к отеку легких и вообще не получается даже мокроты от кашля. Получается странный замкнутый круг. Мы кашляем, чтобы удалить избыток мокроты, но сам кашель, создавая дефицит углекислого газа, провоцирует бронхиальную обструкцию, что не позволяет мокроте отходить. По этой причине часто приходится наблюдать длительный, приступообразный, непродуктивный кашель до рвоты, который заканчивается или обмороком, или остановкой дыхания, что приводит к нормализации углекислого газа, апноэ, в результате которого открываются бронхи или необходимостью применения бронхорасширяющих лекарств, после чего мокрота удаляется и кашель прекращает. Почему кашель опасен? Кашель — это резкий форсированный выдох, в результате которого нарастает альвеолярная гипокапния, что может оказаться единственной причиной бронхиальной обструкции во время или после кашля. Немножечко разберем. Кашель — резкий форсированный выдох, да, в результате которого нарастает альвеолярная гипокапния. То есть вы резко выдохнули из легких воздух, и, соответственно, гипокапния углекислого газа стала резко меньше. Гипо — это мало, капния — углекислый газ в данном случае. И вот это и может быть единственной причиной бронхиальной обструкции. То есть, почему кашель опасен, почему он долгий? Потому что срабатывает замкнутый круг. Он кашляет, отечность бронхов усиливается, никак не выводятся мокроты, и так человек кашляет, пока не упадет в обморок. Да? Потом выходит из обморока, думает, что-то мне стало легче. Может быть, почаще в обморок падать, что ли? Ну и в этом есть доля истины. Ну, то есть истины по физиологии. Но если мы хотим нормально избавиться от кашля, нам нужно расслабляться. Помните, осанка, расслабление, легкая физкультура. Техника остановки кашля, как интересно. Константин Павлович Бутейко предлагал сдерживать кашель, уменьшать глубину дыхания волевым усилием. Обязательно останавливать после кашля дыхание на короткое время. То есть я кашлянул и задержал дыхание. Это уменьшает легочную гипервентиляцию, устраняет бронхиальную обструкцию, способствует свободному удалению мокроты и позволяет остановить кашель в течение нескольких минут. Итак, если вы увидите человека, заходится кашлем, вы ему говорите, кашлянул, задержи, несколько секунд, потом опять, опять, и кашель, и прошел. Вас будут почитать за суперцелителей сразу. Я помню одну историю, что когда-то царь, что ли, Александр или Николай посадил какого-то революционера или что-то. Но он уже болел туберкулезом, сильно кашлял. И его, чтобы добить, посадили еще в мокрый подвал, где плесень, прохладно, плохо. Ну, там, в общем, дикие условия для туберкулезника. Думают, скоро подохнет. Нет. А он так ненавидел, по словам этой истории, царя, что он решил выжить, несмотря ни на что. И решил с того, что он просто останавливал кашель. Он делал сверхусилия для того, чтобы не кашлять. И в результате он поймал практику, видите, ненависть к царю подвигла его к открытию, изобретению. Ну, то, что изобретено было в нас, да, в теле это все есть. Он вдруг понял, что нужно сдерживать кашель. Он сдерживал кашель, вылечил себе туберкулез. Выходит, да, охранники смотрят, человек светится здоровьем, розовощекий, и никакая плесень на стенах ему не вредит. Такая была история. Я с энтузиазмом это все тогда прочитал, изучал. Но потом, когда мы это стали применять, оказалось круто, все это работает. Если человек кашляет и усилием воли он попробует
не кашлять, то он может очень быстро исцеляться. Я даже технику такую как бы для себя придумал, ну, может быть, она есть, все уже придумано. Делаем следующее. Когда вы хотите кашлянуть, вы делаете нарастание напряжения, а вы не даете этому напряжению нарастать, вы расслабляетесь. И получается, вам кашлять нечем, потому что идет расслабление. Вы не даете создать напряжение для форсированного выдоха, то есть для кашля. Попробуйте это как-нибудь выполнить. То есть не даете напрячься, хотя идет спазм, да, идет рефлекс, а вы не даете ему напрячься. Все, кашля не будет. И так очень быстро мы тут убирали бронхит очень многим людям. Сдерживание кашля способствует уменьшению легочной гипервентиляции. Вот, раз. Второе. Кашлять следует закрытым ртом, чтобы уменьшить силу форсированного выдоха. Ну вот это я не умею. Если я кашляну, так у меня из ушей пойдет, да, дым. Поэтому как люди чихают еще закрытым ртом. Я раз попробовал, давление такое при чихе было, что я думаю, это даже опасно. Ну вот, может быть, я что-то не знаю, тоже пробуйте. Кашлять следует закрытым ртом. Третье. После каждого прокашливания, то есть сразу после форсированного выдоха, необходимо остановить дыхание, зажать пальцами крылья носа и не дышать 3-5 секунд. Чего проще? Это уменьшает выраженность альвеолярной гипокапнии, то есть в пузырьках легких уже не такой дефицит СО2, и предотвратит развитие бронхоспазма и бронхиальной обструкции. По сути, друзья мои, после этих строчек вы обладаете четкой техникой, как убирать бронхоспазм, убирать кашель, убирать проблемы с бронхами и даже проблемы с легкими. Но я не знаю, восстанавливается ли ткань, этот момент спорим, еще до конца не изучен. Но развитие проблемы, да, с легкими, оно приостанавливается уже. Все меньше и меньше идет отмирание. То есть, если не было четверти легких, то, в принципе, на этом все остановится. А организм может дальше сжигать легкие. Но оказалось, что если человек не занимается физкультурой, ему достаточно 1/4 или половины одного легкого. То есть, одно легкое вырубается половина второго легкого, и на половине одного легкого человек может жить. То есть, запас большой. Но мы понимаем, что если легкие стали уже покрываться фиброзной тканью, то это знак. Пора бы остановить этот процесс. И как мы останавливаем? Уменьшаем вентиляцию. Делаем упражнения. Четвертое. Во время задержки дыхания следует расслабиться. Прежде всего расслабить мимику. Мышцы затылка, шеи, плечевой пояс, мышцы груди и живота. То, что мы уже делали с вами. Расслабление уменьшает дыхание. Метаболизм. Часто многие путают, что это такое, да? Поэтому давайте еще раз напомним, чтобы четко понимать. Когда вы расслаблены, метаболизм слегка уменьшается, и производство углекислого газа уменьшается. А, собственно, и дыхание нормализуется. Помните, все проблемы от нервов. Когда человек напряжен, но беда, знаете, в чем? Он думает, что он расслаблен, а на самом деле напряжен. Это практически близко к 100% случаев. Приходит человек, я такой расслабленный, огромное количество напряжения мы находим. Открыв нос после короткой волевой остановки дыхания, вдох следует сделать неглубоким, очень тихим, незаметным. Это будет профилактика гипервентиляции легких и повторного кашля. То есть, если человек раз, он не должен делать так, а так, кашляет, закрыл и очень аккуратно делает вдох. Как бы боится спугнуть, чтобы тут не было рефлекса на кашель. Дальше. Профилактика гипервентиляции при длительном разговоре. Это очень хорошо для лекторов, преподавателей, учителей. Они же мучаются все. Вот сколько у нас приходят практикой заниматься, очень большое количество именно учителей школьных. У них проблемы с сердцем, с легкими. Необходимость много разговаривать является профессиональной вредностью, поскольку вызывает легочную гипервентиляцию. Вот у нас же есть профессиональные заболевания, да? Шахтера, допустим, запыленные легкие, силикоз. Там, у металлурга там еще что-нибудь, да. А вот оказывается у учителей наших тоже есть профессиональные заболевания, потому что он много говорит. Пора бы внести, да, коррективы в наши законы. Необходимость много разговаривать является профессиональной вредностью из-за легочной гипервентиляции и соответствующие болезни. Чтобы избежать гипервентиляции при длительной беседе, необходимо соблюдать следующее правило. Вдох во время разговора совершать исключительно через нос и вдыхать незаметно. Вот. Возможно, вы заметили, я стараюсь все время следовать этой инструкции. Сформировать этот навык помогает следующее упражнение. Читать вслух, выполняя указанные требования. Вдох через нос и незаметно. Спустя несколько минут темп речи и продолжительность фразы, произносимой на одном вдохе, я думаю, на выдохе, устанавливается автоматически. Регулярное чтение вслух, примерно по 30 минут, ежедневно позволяет избавиться от некрасивого, шумного дыхания через рот, как все делают, да? При длительной или эмоциональной беседе, что является надежной профилактикой многих заболеваний и симптомов заложенности носа, кашля, бронхиальной обструкции и гипертонии. Обратите внимание на всех наших целителей, йогов и специалистов по здоровью, у всех речь
Все глотают во время речи, вдох ртом делают. Кстати, посмотрите, Новожилов очень аккуратно делает вдох во время интервью, когда он их дает. Никогда не забуду, был год-полтора назад на съезде. Всеукраинский съезд был специалистов по спортивной медицине, лечебной физической культуре, ЛФК. Собрались все самые-самые-самые, кто у нас есть в стране, профессора, доктора и прочее. Специалисты по физкультуре, по спорту. Все как один выступали, все глотали воздух ртом. Как дышать во время занятий спортом, чтобы не болеть? Константин Павлович неоднократно указывал, что главная причина глубокого дыхания – это гиподинамия, малоподвижный образ жизни. Тоже, видите, проблема. Много двигаешься, много дышишь. Гиподинамия, то есть мало двигаешься, тоже проблема будет. Да? То есть, если человек ведет сидячий образ жизни, оказалось, он постепенно усиливает свое дыхание. Малоподвижный образ жизни приводит к снижению активности обмена веществ и развитию дефицита СО2. То есть, если я мало двигаюсь, казалось бы, у меня углекислого газа должно быть мало, и у меня не должно быть гипервентиляции, но все равно получается теперь другая проблема. Не гипервентиляция уже у меня идет, а просто дефицит углекислоты. Он крайне важен для того, чтобы были обменные процессы в клетке. Как вы думаете, может быть, мы об этом говорили, но еще раз напомню. Как вы думаете, почему так важен углекислый газ для клетки? Мы говорили, что обменные процессы, расщепление белков, жиров, углеводов, кислот происходит только если в клетке есть определенное количество углекислого газа в районе 90 мм ртутного столба. Если в клетке углекислого газа нет, реакции не происходят. Ну, это как, не знаю, размешать сахар, нужна вода. Он не размешивается, да, в чае. То есть нету воды, ничего не происходит. Ничего не растворяется, не обменивается. Так и углекислый газ. Нет углекислого газа, в клетке ничего не происходит. Она умирает. Вот почему тело будет чем угодно жертвовать. Оно будет кидать человека в обморок. Оно уберет у него одно легкое. Лишь бы в клетке поступал углекислый газ. Поэтому спорт можно использовать как мощное средство нормализации функции дыхания и лечения. Как противовес гиподинамии. Ведь физическая активность нормализует содержание углекислого газа в крови, способствует лечению и выздоровлению, но при соблюдении определенных правил. Мы не говорили. То есть нельзя слишком сильно, резко увлекаться тоже спортом. Да? Надо знать правила. Но у нас, к сожалению, выпускают физруков, выпускают тренеров. Никто этого не знает. Это просто огромный раздел, огромный пробел в знаниях наших специалистов, которые нам рассказывают, как лечиться спортом, физкультурой. Вы теперь знаете, помогаете им. Ну, правда, обычно они посылают всех с такими советами. Но что делать? Итак, первое правило – это обязательный замер максимальной паузы до и после занятий спортом, чтобы оценить увеличение показателя. Второе правило – иметь навыки быть в состоянии ограничить усилием воли глубину дыхания, продолжать выполнять спортивную нагрузку в состоянии легкого недостатка воздуха. Третье золотое правило – дышать исключительно через нос. Мне кажется, если вы это почувствовали, вам сразу прямо сейчас должно захотеться выбежать на улицу и сразу заниматься именно вот по этим правилам. Поставьте пятерочки, у кого это сработало. Вот у меня это сработало. Сразу захотелось бежать и тренироваться снова и снова. Соблюдение перечисленных правил во время занятий спортом послужит увеличению максимальной паузы и будет способствовать выздоровлению. То есть подходите к вашему спортсмену, да, меряете максимальную паузу, он позанимался спортом, снова измеряете. Если она не стала больше, он себя убивал. О спорт ты мир, о спорт ты дружба. Да? Визуализация процесса уменьшения глубины дыхания. Скрестить руки на груди, поза Наполеона. Стыду своему скажу, что я не знаю, что это за поза. Ну, наверное, скрестить руки. Визуализация процесса уменьшения глубины дыхания. То есть я должен уменьшить дыхание и как-то это визуализировать. Скрестить руки на груди, почувствовать движение грудной клетки. Грудной клетки и рук на ней во время вдоха и выдоха. В качестве упражнения попытаться уменьшить движение рук. Давайте попробуем. Положили руки на грудь, дышим. И нужно уменьшить движение рук. Все просто. Но тоже не доводим это до крайности. То есть считается, но некоторые считают ошибочно, что руки должны вообще не двигаться. Но как говорил Бутейко, грудь не движется только у мертвого. То есть движение есть, но надо уменьшить. Второе. Положить ладони на грудь, на живот. Почувствовать движение груди, живота и ладоней при дыхании. Попытаться уменьшить движение ладоней. Начинаем так, да? Потом так. Третье. Старая легенда гласит, что в древней Японии самурай умел прятать дыхание и дышать так тихо и незаметно, что пушинка, поднесенная к его носу, не двигалась. Берем пушинку. Ну, я делаю так. Беру кусочек салфетки. Берем вот совершенно такой маленький кусочек, да, оторвал на ниточку и около носа помещаете. И вот она, чем меньше шевелится, тем лучше. Классная штука, очень хорошо работает. Говорят, так раньше проверяли
будущих монахов. Если у них на определенном расстоянии уже колыхалась эта пушинка, то их не брали в монастырь, они все еще готовились. Но мы как-то увлеклись, у нас даже был один курс такой, дыхание на пушинку. И определили, что если у меня пушинка на расстоянии 4 пальцев от носа шевелится, значит у меня пауза получается минус 20 секунд. Если так, то минус 15 секунд. Так, минус 10, так, минус 5. То есть, если у меня не шевелится пушинка прямо вот около носа, даже на расстоянии одного пальца, то если по той версии у нас 30-секундная контрольная пауза. Если на 2 пальцах шевелится, да, то у меня 25 секунд контрольная пауза. На 3 20 секунд, на 4 15. Вот так. Вот, то есть каждый палец у нас означал 5 секунд. Ну, это такие внутренние, так сказать, находки попутные были. Но весь смысл в том, что чем меньше расстояние у вас колышется пушинка, тем больше у вас контрольная пауза. Так вот, пушинка, поднесенная к носу, не двигалась. То есть у самураев была контрольная пауза запредельная. Да? Пушинка или тонкая полоска бумаги, поднесенная к носу, должна совершать менее заметные для глаз колебания под воздействием струи воздуха, интенсивность которой можно уменьшить незначительным усилием воли. При любом варианте в результате уменьшения дыхания возникает недостаток воздуха, который должен быть незначительным, не очень сильным, не причинять беспокойства. Еще одно правило. То есть, с другой стороны заходим. У нас должен быть недостаток воздуха, чтобы не причинял беспокойства или комфорт должен. Правильное уменьшение дыхания – это, по словам Бутейко, приятное, комфортное состояние недостатка воздуха, которое хочется испытывать постоянно. Вот почему легко просидеть целый час по методу Бутейко, не совсем не скучно и не нужен телевизор, потому что вы находитесь в очень приятном состоянии. Давайте попробуем. Прямо сейчас уменьшите дыхание в комфортной зоне, чтобы комфортом этим насладиться. Потому что действительно уменьшение дыхания сразу дает комфорт. 1 минуту, 2, давайте попробуем. Просто если у вас получилось, означает, что вы все поняли. Постарайтесь уменьшить дыхание в комфорте и наслаждаться этим комфортом. То есть хочется испытывать его постоянно. Ну, думаю, должно получиться. Итак, часть 2. Это у нас была первая часть. Теперь теория метода Бутейко на примере лечения бронхиальной астмы. Первая часть была посвящена практике. Видите, сколько много, да, интересного в практике. Теперь углубляемся в теорию. Болезнь глубокого дыхания на примере развития и лечения бронхиальной астмы. То есть показана схема, показан механизм развития бронхиальной астмы, механизм лечения. Это очень важно. В нашей школе нет астмы, спасибо Бутейко. Это вывеска, по-моему, в какой-то шотландской школе или в Англии. Ну вот написано. В Великобритании, Шотландии метод Бутейко давно преподается в обычных школах для детей. На дверях таких школ размещены таблички. Это школа без астмы, спасибо Бутейко. Знаете, гордость какая должна быть, да? Там, значит, спасибо Бутейко, все дети говорят, а наши дети дохнут, извиняюсь за выражение. Что с этим делать? Действительно, в школах, где дыхание по Бутейко преподается в качестве учебной дисциплины 1-2 раза в неделю, астмы нет, а детская заболеваемость стала значительно ниже. Доктор Джилл МакГован, которая придумала и реализовала эту идею, получила из рук королевы Великобритании высшую награду, орден «Гордость Британии». Ну, что-то вроде нашего в прошлом, Герой Советского Союза, понимаете? Героя давали. Опасная болезнь глубокого дыхания. Эта часть книги рассказывает о фундаментальном открытии и изобретении выдающегося ученого, врача Константина Павловича Бутейко, 23-2003. Кстати, кто живет в Великобритании или Шотландии, или ездит туда периодически, очень бы хотелось попросить вас сделать кадр, да, съемку этой вывески в школе. Научные идеи Константина Павловича Бутейко опередили уровень медицинской науки тех лет и только сегодня начинают находить понимание у современных ученых и внедряться в практическое здравоохранение. Это в полной мере относится, например, к предложенной Константином Павловичем схеме гормонального лечения бронхиальной астмы, в основе которой лежит индивидуальный подбор и волнообразное изменение дозировки препарата по клиническим показателям. Гормональное лечение бронхиальной астмы. То есть подбираем дозы и потихонечку их уменьшаем. Волнообразное изменение дозировки. Чуть больше, чуть меньше, чуть больше, чуть меньше, чтобы видеть реакцию организма. Что позволило врачам, знакомым с научным открытием Бутейко, уже в те давние времена, 50 лет назад, значительно сократить продолжительность гормонального лечения астмы. А гормоны, кстати, вы же понимаете, это не лечит астму. Избежать побочных эффектов и осложнений. Все в мире должны знать, что уже лечат стратегию лечения
врачевания, в медицине все уже прописано. Не должно быть долгого и непонятного лечения, гормонального лечения бронхиальной астмы. Она должна вылечиваться быстро. У нас некоторые умники до сих пор считают, я лично с некоторыми общаюсь, что астма не лечится. В этой части книги приводится теоретическое сведение о болезни глубокого дыхания на примере развития и лечения бронхиальной астмы. Глубоким дыханием Бутейко предложил называть одно из опасных нарушений функции дыхания – хроническую гипервентиляцию легких, при появлении которой через легкие проходит количество воздуха в несколько раз превышающее норму при неизменном обмене веществ. То есть углекислый газ из-за обмена веществ поступает с одной скоростью, а выдыхается с другой. Создается дефицит. А происходит это в результате увеличения амплитуды глубины дыхания каждого вдоха, что и послужило основанием для использования словосочетания «глубокое дыхание» при обозначении этого явления. Понимаете теперь, что такое глубокое дыхание? То есть глубина вдоха увеличилась, поэтому назвали глубоким дыханием. Но этот термин, конечно, относительно вентиляции не совсем точный, потому что есть другие, так сказать, из оппозиции товарищи докапываются, что а как же частота дыхания? То есть особо не вникая. Один из них, Исаак Соломонович Бреслов, решил передернуть и создал критический свой анализ только на основе того, что глубокое дыхание типа неправильно названо. Поэтому доктор Новожилов здесь подробно объясняет, что подразумевается под понятием глубокое дыхание. Хроническая форма гипервентиляции легких нарушает дыхательный гомеостаз, приводит к развитию болезни глубокого дыхания. Итак, открыто, можно сказать, новая нозологическая единица, то есть новая болезнь, нозос, болезнь. Кстати, помните, нозос – это болезнь с латинского нозос, это нос. То есть болезнь переводится как нос, по сути. Итак, новая болезнь открыта, и у нее появилось название глубокое дыхание. Болезнь глубокого дыхания – это клинические проявления гомеостатических компенсаторных реакций функциональных систем различного уровня, в первую очередь системы дыхания, которая формируется при нарушении дыхательного гомеостаза и способны самостоятельно устранять по мере нормализации соответствующих констант. Также это проявление заболеваний, возникающих в результате последовательного нарушения функции дыхания, обмена веществ, иммунитета по причине отсутствия или недостаточности указанных механизмов, призванных компенсировать воздействие глубокого дыхания, хронической гипервентиляции легких на организм. Болезнь глубокого дыхания – это проблемы содержания газов в легких, что приводит к нарушению дыхания, приводит к тому, что срабатывают компенсации, сердечные проблемы, сосудистые, бронхи, легкие, обмороки и так далее. Примером заболеваний первой группы может служить бронхоспазм, периферическая артериальная гипертензия, давление повышенное, которые возникают при изменении газовых констант и самостоятельно устраняются после их нормализации, что приводит к выздоровлению. Останавливаем любого человека, останавливаем любого гипертоника, останавливаем любого врача-кардиолога, спрашиваем, какая причина гипертонии, и смотрим внимательно в глаза. В них бездна, потому что не знают до сих пор. Хотя написано черным по белому. Проблема с артериальной гипертензией – это проблема дыхания. Потому что кровеносная система главную задачу свою выполняет – это транспорт газов. Соответственно, если чего-то не хватает, то они начинают этот транспорт газов проблему решать путем увеличения давления, доставки газов в ткани, путем учащения подачи, то есть увеличивается пульс. Я не понимаю, как этого не знают, не видят до сих пор, хотя разжевали, в рот положили, сказали, гипертония – это дыхательная проблема. Нет, не соединяется, что ли. Заболевания этой группы на начальном этапе развития основаны на функциональных, а не на органических изменениях. То есть сначала функциональные проблемы с дыханием, а потом уже органика, то есть легкие уничтожаются. Поэтому их лечение не вызывает сложностей. То есть если у вас проблемы только на уровне функциональных изменений, то они легко решаются. А когда уже органика пошла, сложнее. Примером заболевания второй группы является эмфизема легких, то есть легкие убиты, пневмосклероз, органические изменения легочной ткани, куда, кстати, с огромным удовольствием цепляются вирусы, в том числе и COVID-19, которые возникают, если бронхоспазм не способен стабилизировать дыхательный гомеостаз по причине частого использования бронхорасширяющих лекарственных препаратов. Итак, бронхоспазм и лечится бронхорасширяющими лекарственными препаратами, что убивает защиту, и легкие поражаются. Заболевания второй группы возникают вследствие отсутствия или недостаточности компенсаторных механизмов и являются результатом органических повреждений, что затрудняет терапию и возможное выздоровление. То есть раз организм не смог сам себе помочь, ему врач по сути убил эту помощь. Гипертония – это же помощь, а мы убираем гипертонию.
Понятно, что надо там убирать высокое давление, но повышенное может быть и не нужно. Как не нужно, к примеру, убирать критически высокую температуру, но повышенную температуру мы догадались не убирать. Научные исследования Бутейко продемонстрировали катастрофические последствия избыточного дыхания для организма. Хотя об опасности гипервентиляции легких в медицине было известно еще в конце 19 века. Можно сравнить глубокое дыхание с избыточным питанием, вред которого хорошо известен. Ну да, если мы много кушаем, это вредно, но много дышать почему? Это полезно, тоже вредно. Вред которого хорошо известен. Представив его как своего рода обжорство воздухом. Интересно, да? Мы обжираемся воздухом, как говорил Бутейко. Однако вред, наносимый глубоким дыханием, несопоставим с вредом избыточного питания. 1000 раз вред от глубокого дыхания приносит больше проблем, чем избыточное дыхание. Хотя избыточное питание усугубляет проблему с дыханием. Когда мы переели, у нас еще больше одышка. Да? Как несопоставимы по своей важности питание и дыхание для нормальной жизнедеятельности организма. Без еды можно прожить месяц, без дыхания всего несколько минут. Нам еда, к примеру, нужна для чего? Для получения из нее энергии в клетке. Но толку, что мы поели, если в клетке дефицит углекислого газа, никаких превращений из глюкозы, превращений для получения энергии не происходит. То есть глюкоза расщепляется, к примеру, и получается углекислый газ, вода и аккумуляторы молекул ЭТФ. Энергия получается. А если нет углекислого газа, ничего не происходит, не получает человек энергии. Помните такое? Вот поел вроде как, а энергию не получил. Вот даже такое ощущение. Так вот, конечно же, дыхание в приоритете перед питанием. Смысл вам много кушать, если все равно расщепляться ничего не будет. Потрясающе. Это же правда, это же ясно как день. Этого многие не знают. Практически никто. Бытовое представление о глубоком дыхании обычно сводится к нескольким шумным вдохам и выдохам и заявлению «а я так не дышу». Но эти упражнения к хронической гипервентиляции легких, об опасности которой говорил Бутейко, отношения не имеют. Здесь речь идет о серьезном заболевании, при котором все 30 тысяч вдохов-выдохов, совершаемых нами за сутки, и в несколько раз превышает норму по глубине или амплитуде, что приводит к тяжелой гипоксии, дефициту кислорода в клетке, нарушению обмена веществ и иммунитета. Кстати, мы же не путаем уже с вами, да, что есть недостаток кислорода в крови, что случается крайне редко, только при серьезных катаклизмах. И недостаток кислорода в клетке, что встречается как правило. Даже не очень часто, а в принципе, как правило. Так вот, если у вас недостаток кислорода, то нужна ли вам кислородная подушка? Да нет, в крови его близко к 100%. Мы же знаем, это таксиметр меряем, пальчик смотрим, у нас 97-98% кислорода, куда больше. А в клетке может быть дефицит в половину, вот так, грубо говоря, 50%, что уже является смертельной дозой. Поэтому проблему, видите, вся медицина и все недалекие, так сказать, наши специалисты решают проблемы поставки кислорода в кровь. А у нас проблема выкачка кислорода из крови в ткани. Это регулируется эффектом Бора. Эффект Бора изучают на первом-втором курсе в медицинских вузах, в учебниках физиологии, он описан. Но его как будто не читают, не знают, не помнят. А когда говоришь об эффекте Бора, сами же эти преподаватели этой же физиологии крутят у виска. Чудо, что происходит вообще? Почему глубокое дыхание опасно? Глубокое дыхание является длительным стрессом, так как, создавая дефицит углекислого газа, снижается порог возбудимости нервных клеток. Повышается восприимчивость к раздражителям и разрушает нервную систему. К тому же, создавая гипоксию, то есть тканевую, поражает кору головного мозга, туда не попадает кислород. В этом случае подкорковые инстинкты питаться и размножаться приобретают первенство. Вот так и действует физиология глубокого дыхания. То есть Бутейко говорил, вы алчные, вам только жрать, только себе, только вот что за люди, вы кровожадные. Оказывается, туда не доходит кислород, и у человека пошел приоритет, видите, питаться и размножаться, то есть превращается в животное. Таким образом, Бутейко, можно сказать, научно обосновал нравственность через физиологию. Потрясающе, правда? Какое имеет отношение моральный облик и нравственность к мясу, да? А вот какое. Когда кислород не поступает, на подкорке у человека меняется приоритет, меняются ценности. И наоборот, как только человек занимается дыханием, кислород в мозг пошел, он стал более человечный, более творческий, более мягкий, глубокий, мудрый. Вот видите, как это все связано. Поэтому во многих монастырях, где шли к Богу, обязательно включали упражнения по дыханию. На этом я сегодня заканчиваю. Продолжим со вторника, с этого раздела «Я лечу кислородом». Все, если вам понравилось, ставьте плюсики. И на сегодня все.